вы являетесь, ну не знаю, организацией вышестоящей или как это правильно сказать этого центра? Ну как бы по их положению написано, что центр функционально подпорядкованный главному управлению. Вот. Я вас прошу, дайте, пожалуйста, комментарий. Значит, а то нам нас информировали, что деятельность центра чуть ли не парализована вот этими действиями контролирующих органов. Вот а вы как руководитель, дайте, пожалуйста, комментарий. В каком действительно сейчас состоянии находится работа этого центра в связи с этими проверками? Что вы проверяете? На основании чего вы проверяете? Ну, смотрите, у них была ревизия контрольно-резервного управления. Значит, ревизия закончилась. Как видите, из вот этого распоряжения, которое ну, принято контрольно-резервным управлением в области, были установлены недостатки в работе центра значит контрольно-регионное управление выставлено, выставлено требования об устранении этих недостатков и таким образом в пределах своих полномочий они приняли э, до устранения недостатков ну как бы в пределах своих полномочий э, приостановили э, Образование на счетах, операції, да? операції на счетах. Но что касается приостановки операций на счетах, это касается только незахищенных выдатков установок. Тобто, что касается заработной платы, питания, медикаментов, энергоносителей. Ну и если транспорт населенню є, есть, у них нема. Что касается пенсій, допустим, тех работающих, которые по выслуге лет уходят на пенсию, есть у нас в учреждения, в других учреждениях выплата пенсий. Если человек ушел за выслугу лет до достижения пенсионного возраста, платит учреждение после достижения пенсионной планы. Поэтому, если есть такие выплаты, это тоже не касается этого распоряжения. Все остальное блокируется. То есть приостанавливается операция на счетах. Если будет в течение, ну, будем так говорить оперативно проведется, ну, будет проведена работа в учреждении, будут ликвидированы все недостатки, то контрольно-ревизионное управление, как показывает практика, они идут навстречу, принимают как бы, решение оперативно и разблокируют операции на счетах и учреждениях. О каких требованиях идет речь? Что должны сделать сотрудники? сотрудники. Должностные лица э, центра для того, чтобы КРУ сняло же, У меня же нету э, У нього ж є лист вимоги кру. Ага. КРУ після закінчення ревізії направляє руководителю учреження, ревізуємо учреження, лист вимогу про усунення недоліків. І в цьому листі вимоги зазначаються всі недоліки, які встановлені під час ревізії, які усунуті ну, на час проведення чи на час закінчення ревізії, і які необхідно усунути для того, щоб ну, триматись фінансової сторони. Понятно. Есть вопросы по директору. Вчера я был у них, ознакомился с актом ревизии. Дело в том, что там в свое время, еще в 2005 году, директор подавала на нас, суд, на главное управление, о том, что мы запрещаем ей работать по совместительству директором. Доктором или как? Доктором, да. Mm -hmm. Значит, это рассматривалось в суде первой инстанции Ковпаковский суд, в суде второй инстанции Харьковский, Сумский операционный суд. И э, два суда первой и второй инстанции отказали ей как бы выски. Ну, ее есть. Значит, потом были направлены материалы в Верховный суд Украины, Верховный суд Украины принял решение как бы скосувать решение суда первой инстанции, апелляционного суда, в части процедуры о том, что это не административный позов должен подаваться, а как бы обычный ну, гражданский, гражданский. Поэтому в части процедуры отказали, ну то есть частково задовольнили вымоги. В части процедуры скасували решение суда первой инстанции и апелляционного суда. Но что касается э, сути э, то есть, после медицинской вас, практики. Да, медицинской практики ничего не оговорено. А в 2007 году они на наш выплатили себе полностью плату. За то, что она работает. Мы были там и нам сказали, что есть некая э, представительная комиссия из управления которая сейчас проводит проверку деятельности. Не деятельности. Значит, главный бухгалтер Центра реабилитации написала Областные Ради, Сумские Областные Ради, Зверленни про то, что э, директор ее отстранила от исполнения обязанностей после ревизии круг э, и не дает возможности работать. Значит, э, мы создали комиссию, для, э, нам поступило это обращение, для того, чтобы мы как бы проверили факты, у, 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 ну, в не всем и поведомили областную раду про результаты. И идет проверка, да? Вчера, да, вчера мы там выезжали, смотрели, э, значит, ну, по тем фактам, которые были извернены, говорят, что действительно ли было такое принято решение отстранить ее от ее, ну, главного исполнения обязанностей. Поэтому уже до 10, вошла, ну не, мы, не, не, нет, до, и шестого, и до 6, проверка. 6 числа проверка. Значит, ну, mm -hmm. ну, то есть, получается, 6 мы заканчиваем проверку в понедельник, и потом будем обучать материалы и давать информацию. Сказать, Выводы, которые вы сделаете, вы после окончания этой проверки. Конечно, yes. да? есть, сейчас, то, это то, еще сейчас рано о чем-то говорить, потому что мы же еще как раз в работе, вчера мы ну, как бы началось.